Алло? Алло? Кто это? Мама, это Оливер. Мой сын уже 5 лет как мертв. Прошу, не звоните мне больше. Мам, прошу, просто слушай мой голос. Это Оливер. Я не умер на Гамбите. Я жив и цел. Оливер? Оливер, это ты? Да, мам, это я. Только не бросай трубку. Нет, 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 я не стану. Мой милый сын. Скажи, а твой отец с тобой? Нет. Нет, он и Сара не выжили. Оливер, дорогой, я не могу представить, через что ты прошел. Где ты сейчас? Я точно не знаю. Я на судне. Я люблю тебя, я возвращаюсь домой. Я люблю тебя. Оливер, я так сильно тебя. Ты победил? Твой сын вернул отца? И он узнал, кем был его отец. Совсем как и ты здесь узнал, кем был твой отец. В этих самых водах. Что? Уильям моложе, чем ты был тогда. Так что он это переживет. И вы есть друг у друга. Ты к чему это? И это хорошо. Оливер, это хорошо. Потому что ему будет очень одиноко. Без мамы и Фелисити. Нет, Эдриан!